Jai, please send my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. What's that? Just a microphone. Дорогие преданные, всем доброе утро, Хари Кришна. Пожалуйста, те, кто присоединяется, включайте, пожалуйста, свои микрофоны. Спасибо большое. Okay. Would you start, please? Om Magyana Tamarandasya Gyananjana Shalakaya Chaksuran Militan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Namam Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Sarasati Devi Kauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschacha Deshatarine Vanchakaupatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayeva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So we're on chapter 16 of the Nectar of Devotion. Chapter 16 is entitled Spontaneous Devotion Further Described. Итак, мы читаем 16 главу Нектара преданности, которая называется Продолжение описания спонтанной преданности. So this is the second chapter on Raganuga Bhakti. Это вторая глава, описывающая Рагануга Бхакти. Right, we already finished the section on Vaidhi Bhakti. And then Rupa Goswami, now he goes into now we go into hearing about Raganuga Bhakti. So in this section, Rupa Goswami is describing the eligibility for this spontaneous devotional service. Spontaneous devotional service means Raganuga Bhakti. И здесь Рупа Госвами описывает нашу способность к Рагануга Бхакти. Right. Vaidhi Bhakti means we follow the rules and regulations. Vaidhi Bhakti – это значит правила и предписания. Everything is done according to the instructions of the spiritual master and the scriptures. И все делается в соответствии с наставлениями духовного учителя и священных писаний. And then Raganuga Bhakti means one is more spontaneous in engaging in devotional service. А Рагануга Бхакти означает, что человек более спонтанен в преданном служении. We explained that Raganuga Bhakti means to follow in the footsteps of the Raganika devotees. И, как мы уже объясняли, Рагануга обозначает следование по стопам преданных рагатмика. Рагатмика devotees are those who have eternal love for Krishna and never forget Krishna at any moment. И эти преданные рагатмика, они всегда помнят о Кришне и никогда не забывают о нем. Они помнят о нем каждое мгновение. So Ragatmika devotees mean people like Nanda Maharaj and Mother Yashoda and the gopis and the cowherd boys. И Рагатмика преданные – это такие преданные, как Нанда Махарадж, Матушка Ишода, гопи, мальчики, пастушки. And when one is attracted by one of these personalities, one will want to absorb his mind in thinking about that personality. И человек может сосредоточить свой ум на какой-то из этих личностей. And at the same time, they will engage in devotional service. И в то же самое время он может заниматься преданным служением. And this type of devotional service is
usually what's done in like Vrindavan, in the holy dharm of Vrindavan. И такого рода преданным служением обычно занимаются на святой земле Вриндавана. And we may also follow in the footsteps of people like the Goswamis. И мы также можем следовать по стопам таких личностей, как Госвами. We may be very attracted by Rupa Goswami, and we've spent a lot of time reading the books of Rupa Goswami. Например, нас может очень привлекать Рупа Госвами, и мы можем проводить большое количество времени за чтением его книг. And you want to do more? You're inclined, you're inspired to do more chanting than hearing. И тогда вы становитесь, вы тогда обретаете большую воодушевленность в том, чтобы слушать и воспевать это имя. You may be, some people are more inspired to just do their bhajan and less inspired to do preaching. Например, кто-то больше воодушевлен заниматься своим собственным бхаджаном, нежели проповедью. All right, so I think it begins, we must always remember, however. Yeah. Go ahead. Необходимо, однако, всегда помнить, что желание следовать по стопам обитателей Враджа, Вриндавана, не может появиться у человека до тех пор, пока он не очистился от материальной скверны. Следуя регулирующим принципам преданного служения, человек достигает ступени анартха-нивритти, что означает очищение от всех видов материальной скверны. Иногда можно видеть, как человек пытается имитировать преданную любовь, хотя при этом фактически не свободен от анартх, то есть дурных привычек. Бывали случаи, когда так называемый преданный объявлял себя последователем Нанды, Ишоды или Гопи, но в то же время было очевидно, что у него осталась отвратительная привязанность к материальному сексу. Подобные проявления божественной любви не более чем имитация, и потому не имеют никакой ценности. Когда в человеке действительно пробуждается спонтанная привязанность к любовным принципам Гопи, в его характере не остается ни малейшего следа материальной скверны. All right, so Srila Prabhupada is warning devotees here that anybody who's trying to take up this process of Raganuga Bhakti, they must be very pure. И здесь нас Шрила Прабхупада предупреждает о том, что тот, кто хочет заниматься процессом Рагануга Бхакти, должен быть очень чист. They must have completed anartha nivritti. Practically all of the contamination from material activities or and bad habits has been removed. То есть практически они должны освободиться, уйти со ступени анартха нивритти. Они должны освободиться от всех своих от всех своих дурных привычек. Now there are four different kinds of anarthas which have to be removed. Существует четыре типа анартх, которые должны быть устранены. We will explain these four anarthas. Мы расскажем об этих четырех типах анартх. First of all, there's the anartha of material desires. И прежде всего это анартха материальных желаний. We may want to enjoy the material world in different ways. Мы хотим наслаждаться материальным миром различными способами. It may be in, by way of getting a big position or having a lot of money or enjoying the opposite sex. И это может заключаться в том, что мы можем наслаждаться большим положением в обществе, либо зарабатыванием огромных денег, либо наслаждением отношениями с противоположным полом. Or it may simply be the desire for liberation. Либо это может быть просто желание освобождения. These are the material desires. The desire to enjoy karma or desire to enjoy jnana. И все это материальное желание. Это желание наслаждаться кармой либо гьяной. Those who enjoy karma, they try to enjoy the material world, and those who enjoy jnana,
They want to get liberation. Те, кто наслаждается кармой, они пытаются наслаждаться материальным миром, а те, кто наслаждается гьяной, они хотят наслаждаться освобождением. So this is material desires. И все это материальные желания. These desires have to be purified in Krishna consciousness. И эти желания должны быть очищены в сознании Кришны. But then the second anartha is what is called Ridaya Durbhoyam, or the weakness of the heart. И вторая анартха, которая называется Хридая Даурбальям, слабость сердца. The weakness of the heart is there in the form of our being unsteady in our practice of devotional service. И слабость сердца заключается в том, что мы нестабильны в своем преданном служении. Sometimes we do a lot of chanting, and sometimes we do less chanting. Иногда мы читаем, воспеваем больше, иногда мы воспеваем меньше. Sometimes we read, and sometimes we don't. Иногда мы читаем, а иногда нет. Sometimes we're, in other words, we're somewhat influenced by the material energy, and sometimes we're very enthusiastic, and sometimes we're not. Другими словами, мы находимся под влиянием материальной энергии. Иногда мы находимся в большом энтузиазме, иногда нет. So to get through anartha nivritti, one has to be very steady and very fixed in their practice of devotional service. И чтобы пройти процесс анартха нивритти, человек должен очень быть стабильным в процессе своего преданного служения. And then the third anartha comes in the form of offenses, and it may be offenses in chanting the holy name, or it may be offenses in worshipping the deity, or it may be offenses in dealing with devotees. Третий тип анартхи – это оскорбления. Это могут быть оскорбления святого имени, это могут быть оскорбления в служении божествам, либо оскорбления, совершаемые в общении с преданными. So we have to be very careful how we chant the holy name, and how we serve the deities, and how we deal with the devotees. Таким образом, мы должны быть очень внимательны в том, как мы воспеваем святое имя, как мы поклоняемся божествам и как мы служим преданным. Any offenses, they're going to create anarthas, they're going to create contamination in the heart, and it's going to stop the growth of our devotional service. И любые оскорбления не формируют анартху в нашем себе, или это останавливает рост нашей преданности. And then the fourth kind of anartha is where we may misunderstand the philosophy. We haven't got the proper understanding of the philosophy, and we become almost like a devious devotee, a deviating devotee. Анартх – это неправильное понимание философии, в результате чего мы становимся преданными, которые отклоняются от нужного направления. In other words, someone may think impersonalism or merging is the goal, and ultimately everything is one. Например, в результате этого кто-то может думать, что целью является является единение с Брахманом, слияние с ним. So it's mentioned here that we should understand we have to have gone through anartha nivritti. We have to remove these desires or these unwanted things from the heart, so that we can practice devotional service. Таким образом, здесь говорится о том, что мы должны завершить эту, пройти эту ступень анартха-неврити с тем, чтобы удалить всю грязь из
его сердце и заниматься процессом преданного служения. So Srila Prabhupada mentions that sometimes you get devotees who claim to be following the gopis or Nanda Maharaj or Mother Yashoda. И иногда видел таких преданных, которые притязали на то, чтобы копировать гопи или Нанду Махараджа или матушку Ишоду. But at the same time we see that he's very much attracted to sex, that he's looking to enjoy the opposite sex. Но в то же самое время такие преданные, они были уверены к противоположному полу. So if one still has an attraction for sex, that means they're not qualified for this kind of bhakti. И если человек привязан к противоположному полу, это значит, что он не квалифицирован к такого рода бхакти. Because the devotees who engage in this practice, they have to be very, very pure. Поскольку преданные, которые занимаются такого рода практикой, должны быть очень-очень чисты. Okay, go ahead. Итак, начинать надо со строгого следования регулирующим принципам преданного служения, предписываемым шастрами и духовным учителем. Только полностью избавившись от материальной скверны, преданный может действительно стремиться следовать послушателей Вриндавана. So Prabhupada is saying how we have to be free of this material contamination to take up this process of Raganuga Bhakti. И здесь Шрила Прабхупада говорит о том, что мы должны очиститься от материальной скверны, чтобы пройти этот процесс бхакти. Because this Raganuga Bhakti means to follow in the footsteps of the devotees of Vrindavan. And devotees of Vrindavan are the topmost devotees. Поскольку Рагануга Бхакти обозначает следование по стопам преданных Вриндавана, а преданные Вриндавана — это те, кто стоит на высшей ступени по сравнению со всеми остальными. So we have to very, very strictly follow all the injunctions of the scriptures and the Guru. Таким образом, мы должны очень строго следовать всем наставлениям священных писаний и всем наставлениям Гуру. We have to come to the stage of liberation, get free of all material contamination. Мы должны выйти на ступень освобождения, освободиться от всей материальной скверны. Then we can take up this process of the spontaneous devotion. И только после этого мы можем приступить к этому процессу спонтанной преданности. Now, in some sense, any devotee within the ISKCON society is also doing this Raganuga Bhakti. И в каком-то смысле какие-то преданные в обществе ИСККОН также следует Раганга Бхакти. Because if they're strictly engaged in the Krishna conscious process, if they every day go to morning program, take part in all the activities, this is Raganuga Bhakti. Если они каждый день очень строго следуют всем программам, то это и есть Раганга Бхакти. We don't have to add anything new to in order to do Raganuga Bhakti. We just simply follow what we're already doing, but we do it with more love. И мы не должны ничего добавлять, чтобы заниматься Рагануга Бхакти. Мы должны делать то, что мы делаем, просто добавить туда больше любви. It's not that you have to change anything. You just simply do everything which Prabhupada gave us. You go to the morning program, you take part, you worship the deities, you chant. This is Raganuga Bhakti. Это не значит, что мы должны что-то менять. Мы должны делать то, что Шрила Прабхупада нам уже дал. Посещать утреннюю программу,
служить божествам, воспевать. И это и есть Раганга Бхакти. But, as I said, you have to remove all the anarthas from the heart. Но, как я уже сказал, вы должны избавиться от всех анартх в вашем сердце. In other words, we have to be very careful about offenses. Другими словами, мы должны быть очень осторожны, чтобы не совершать оскорблений. We have to control the mind and be free of all these material desires for sense gratification. Мы должны контролировать свой ум, чтобы быть свободными от желаний материальных наслаждений. And we have to be steady in our practice of the program. И мы должны быть очень устойчивы в своей практике. It's not that, oh, I take 2 days off a week because I need more rest. Это не значит, что я беру 2 дня выходных в неделю, потому что мне нужно больше отдыхать. No, we have to be very, very steady that every day we're going to do this chanting and hearing. И мы должны быть очень стабильны в своей практике. Каждый день мы слушаем и воспеваем. Go ahead. Рупа Госвами говорит, тот, кто действительно очистился от материальной скверны, может постоянно помнить какого-нибудь вечного преданного из Вриндавана, чтобы любить Кришну так же, как он. Развив в себе способность к этому, такой человек всегда будет жить в Вриндаване, пусть даже в мыслях. Имеется в виду, что если есть такая возможность, преданный должен пересечь Раджа-бхуми, Вриндаван и служение Господу, следуя примеру преданных в Раджа-дамы, духовного царства в Раджа. Но если у преданного нет возможности находиться во Вриндаване физически, он может медитировать на жизнь там, находясь в любом другом месте. Где бы ни был человек, он должен всегда думать о жизни во Раджа-даме и о том, как в своем служении Господу следовать по стопам избранного им преданного. All right, so, Prabhupada is describing a little more how it's best if you can actually go to live in Vrindavan. But if one cannot go to Vrindavan physically, one can live in Vrindavan mentally. И здесь Шрила Прабхупада дальше раскрывает эту тему. Если человек не может жить во Вриндаване физически, то он может там поселиться в своем уме. How to live in Vrindavan mentally? We should understand. We have to think of Krishna and think of all the holy places in Vrindavan. И мы должны понимать, как в мыслях жить во Вриндаване. Это значит, что мы должны думать о Кришне и обо всех святых местах Вриндавана. There's a beautiful song. Many of you may know it. It's all about the holy places in Vrindavan. Есть замечательный баджан о святых местах Вриндавана, возможно, вы знаете его. Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavan, Shri Govinda Gopinath Madana Mohan. Like that, it's describing one holy place after another in Vrindavan. Этот баджан описывает святые места во Вриндаване. So there are temples where they sing this song every day, and devotees will be absorbed in thinking of all the holy places in Vrindavan. Есть храмы, в которых этот баджан поется каждый день, где преданные поглощены мыслями о святых местах Вриндавана. One may be living in Vrindavan, and one may never think about Vrindavan. Человек может жить во Вриндаване, но никогда о нем не размышлять. We know, Prabhupada said, you don't go to Vrindavan just by buying a ticket. И Шрила Прабхупада говорил, вы не можете поехать во Вриндаван, просто купив туда билет. You want to enter Vrindavan, you have to really change your consciousness. You have to really be mentally aware, thinking of Krishna, Krishna's pastimes. И если вы хотите действительно попасть во Вриндаван, то для этого вы должны полностью изменить свое сознание, постоянно думать о Кришне и о его играх. So you can understand, one has to be
very familiar with Vrindavan, and one should be able to think about the different leelas and pastimes which took place. И то есть человеку должен быть очень хорошо знаком Вриндаван, чтобы размышлять о тех лилах и где они проводились. Some people who live in Vrindavan, every single day, year after year, they will go around the Parikram mark, walking about 5 kilometers around Vrindavan. И некоторые жители Вриндавана каждый день проходят Вриндавана вокруг Вриндавана, то есть это 5 километров они обходят вокруг Вриндавана. Санатана Госвами was going around Govardhan Hill every day. That's 22 kilometers. И Санатана Госвами каждый день обходил холм Говардхана, а это 22 километра. And even in his old age, he was still going around. И даже когда он уже был большой в возрасте, он все равно продолжал это делать. And then Krishna, Lord Krishna had to personally come to him and tell him, you don't need to do this now, you're old, you can stop. But he would say, no, it's my vow, I have to do it. И Господь Кришна лично пришел к нему и сказал, ты должен перестать это делать, ты уже очень стар. Но Санатана Госвами ответил, нет, я не могу прекратить этого делать, потому что это мой обет. So then Lord Krishna gave him a special Govardhan Shila and told him, you simply go around this stone non-different from Govardhan. So you go around this stone, you don't need to go around the whole mountain. И тогда Господь Кришна дал ему Говардхана Шилу и сказал, ты просто можешь обходить этот камень, и тебе тогда не нужно будет обходить целиком весь холм. Anyway, we want to always be thinking of Vrindavan, and thinking about Krishna, Krishna's pastimes in Vrindavan, and the different holy places in Vrindavan. Итак, в любом случае мы постоянно должны размышлять о Вриндаване, думать о Кришне, о его играх и о святых местах Вриндавана. We'll be thinking, when we think of Vrindavan, we'll think also of the Yamuna River and the different forests of Vrindavan. И когда мы думаем о Вриндаване, мы также думаем о реке Ямуне и лесах Вриндавана. There are 12 different forests of Vrindavan. А во Вриндаване 12 разных лесов. And the devotees will think about the different pastimes which took place in the different forests. И преданные размышляют о тех играх, которые проводились во всех этих лесах. And we'll think about the different personalities who are also involved in Krishna's pastimes in Vrindavan. И мы также размышляем о всех личностей, которые принимали участие в играх Кришны во Вриндаване. And they will want to follow in the footsteps of a particular devotee. И мы хотим следовать по стопам какого-то определенного преданного. Just like a devotee I mentioned about the Goswamis. So one may be attracted to one of the 6 Goswamis, and he may want to follow that Goswami. Например, как я уже упоминал, у 6 Госвами, и кто-то может быть, кого-то могут они привлекать и следовать по стопам одного из них. So we will be absorbed in thinking how they were studying the scriptures and how they were chanting the holy name. И мы пускаемся в размышления о том, как они изучали священные писания, о том, как они воспевали святое имя. And remember, Srila Prabhupada is also a resident of Vrindavan. We could also want to follow Srila Prabhupada. И также помните о том, что Шрила Прабхупада также житель Вриндавана, и мы также следуем
Шриле Прабхупаде. And think about how Srila Prabhupada served Lord Krishna in Vrindavan. Размышляйте о том, как Шрила Прабхупада служил Кришне во Вриндаване. Okay, go ahead. Тому, кто действительно развил в себе сознание Кришны и постоянно занят преданным служением, не следует демонстрировать этого, даже если он достиг совершенства. Имеется в виду, что до тех пор, пока человек остается в материальном теле, ему следует продолжать действовать как преданному неофиту. Даже чистый преданный придерживается всех принципов преданного служения. Однако, когда он осознает свои истинные отношения с продолжая выполнять обязанности в регулируемом служении, начать думать о Господе, выбрав себе в руководителя какого-нибудь преданного из ближайшего окружения Господа и развивать в себе трансцендентные эмоции, следуя примеру этого преданного. So now Srila Prabhupada is describing more about how the devotee should be very humble. И здесь Шрила Прабхупада говорит нам, идет дальше и говорит нам о том, что преданный должен быть очень смиренным. And he should always, even though he may be very pure and advanced, externally he should act like a neophyte. И даже если он очень чист и очень продвинут в преданном служении, внешне он должен вести себя как неофит. Neophyte devotee means like a new devotee. И преданный неофит – это преданный новичок. In other words, one should be careful. One who is doing this devotional service, he should not want to bring attention on himself. Другими словами, тот, кто занимается преданным служением, не должен привлекать к себе внимание. Some people, they want to be noticed. Некоторые люди хотят быть замеченными. They want to get fame and adoration and distinction. Они хотят обрести славу, adoration. Adoration, adore people. Обожание, да, то есть восхищение людей, чтобы люди их видели и замечали. So one has to do devotional service in a very in a very careful manner that he's just like a new devotee. То есть человек должен очень осторожно заниматься преданным служением так, как бы это делал преданный неофит. The more a person advances in Krishna consciousness, the more humble they become. И чем более люди продвинуты в преданном служении, тем более смиренными они становятся. And they always think of themselves as being the most unqualified. И они всегда думают о себе как о самых неквалифицированных людях. And they think all the other devotees, they are very good devotees, but the devotees think I'm not a good devotee. И такой преданный всегда думает, о, другие преданные, они такие замечательные, а вот я не такой уж хороший. So because he's thinking in this way, so he's very careful to follow all the principles. И поскольку он размышляет именно так, то он очень внимателен в следовании всем принципам. Somebody thinks I'm a very advanced devotee, I don't need to follow the principles. Кто-то может думать, ой, я очень возвышенный преданный, и мне не нужно следовать никаким принципам. Then that's a sign that he's not really advanced. И это признак того, что он на самом деле не сильно возвышенный. But somebody is doing devotional service and they're thinking themselves to be unqualified. Но тот, кто занимается преданным служением, он должен думать о себе как о неквалифицированном. So this is the more healthy attitude. И это более здоровое отношение. So Prabhupada mentions one may even, they may have understood their relationship with Krishna.
In other words, they know their rasa with Krishna. И здесь Шрила Прабхупада пишет о том, что человек может даже осознавать свои истинные отношения с Кришной, другими словами, может знать свою расу в отношениях с Господом. So even that devotee will still continue to practice all the principles of devotional service. Но даже тогда такой преданный продолжает следовать всем принципам преданного служения. And at the same time, internally, he's cultivating that relationship with Krishna. И в то же самое время глубоко внутри он продолжает развивать эти отношения с Кришной. We see Rupa Goswami, that Rupa Goswami externally he was engaged in his sadhana. И мы видим, что внешне Рупа Госвами занимался своей садханой. He would chant many rounds and he would study many scriptures. Он читал много кругов, изучал много священных писаний. And he wrote scriptures also. И он также писал священные писания. We know he wrote this Bhakti Rasamrita Sindhu, which became the nectar of devotion, and he wrote Upadeshamrita, which became nectar of instruction. И мы знаем, что он написал Бхакти Расамрита Синдху, которая стала нектаром преданности, и также он написал Упадешамриту, которая впоследствии стала называться нектаром наставлений. Then he wrote also some beautiful, very complex dramas, Sanskrit dramas. И он также написал несколько санскритских поэм. So he wrote many wonderful books, and he also, at the same time, he was responsible for the building of the Radha Govinda temple in Vrindavan. И таким образом он написал множество книг, и в то же самое время он был ответственен за строительство храма Радхи Говинды во Вриндаване. So externally he was engaged in many activities. То есть внешне он занимался многими видами деятельности. They had to go around Vrindavan and discover the different places of Krishna's pastimes. Он должен был обходить Вриндаван и открывать, находить новые места, где проходили игры Господа. And internally, at the same time, internally, Rupa Goswami was he understood that he is a manjari in Krishna's pastimes. Но в то же самое время он понимал, что в играх Кришны он является манджари. And Rupa Goswami is the manjari, Rupa Manjari. And as Rupa Manjari, he's the leader of all the manjaris. И Рупа Госвами — это Рупа Манджари, и как Рупа Манджари, он был лидером всех гопи. So he was arranging for the different pastimes for the pleasure of Radha and Krishna. Таким образом, он был ответственен за то, чтобы обустраивать различные места для игр Радхи и Кришны. So you can see, externally he's doing one thing, he's Rupa Goswami, and internally he's Rupa Manjari, according to his rasa with Krishna. То есть внешне он был Рупа Госвами, а внутри он был Рупа Манджари в соответствии со своей расой в взаимоотношениях с Кришной. So devotee can they continue their external activities, although internally they're cultivating a consciousness engaged in activities with Krishna. И таким образом преданные внешне продолжают заниматься различной деятельностью, а внутри они развивают свои отношения с Кришной. Okay, go ahead. Принимая этого внимания, нужно с осторожностью относиться к так называемому сиддха-пранали. Сиддха-пранали — это путь, избираемый определенным типом не очень компетентных людей, придумавших свою собственную форму преданного служения. По их мнению, чтобы войти в число ближайших спутников Господа, достаточно вообразить себя таковым. Однако это поведение в корне противоречит регулирующим принципам. Путем сиддха-пранали следует
Пракрита Сахаджи, одна из сект псевдовайшнавов. По мнению Рупа Госвами, подобная деятельность не более чем помеха на пути к настоящему преданному служению. Yes, so Prabhupada is warning us now about the process called Siddha Pranali. И здесь наш Шрила Прабхупада предупреждает, что нужно с осторожностью относиться как так называемому Siddha Pranali. And he said this process is not authorized, it's not approved by Rupa Goswami or any of the acharyas. И он говорит, что этот процесс не является авторитетным, то есть его не подтверждает ни Рупа Госвами, ни другие ачари. So this process is they will give you a mantra, they will tell that somebody is like one of the members of the Siddha Pranali group. They will say, I will tell you who you are in Krishna Lila. I will tell you your identity in Krishna Lila. Например, кто-то из членов группы Siddha Pranali может сказать, я могу сказать тебе, кто ты, кем ты являешься в лилах Кришны. And then they will tell the person, you know, that you are a peacock in Krishna Lila, or you're a cow in Krishna Lila. And then they will give you a mantra, and they say, now you have to recite this mantra, and it will help you to develop your spiritual consciousness. И они могут сказать, и ты в играх Кришны являешься павлином или коровой, и они дают человеку мантру и говорят, что повторяя эту мантру, ты разовьешь свое духовное сознание. So this is not a bona fide process. И это не авторитетный процесс. Right. This is not how we understand our internal relationship with Krishna. Это не тот процесс, через который мы понимаем наши личные взаимоотношения с Кришной. It's not that one of these people will come and tell you who you are. You don't need these people to come and pollute your mind. Вы не должны позволять этим людям загрязнять свой ум. So, in the times of Bhaktisiddhanta Sarasvati, the Siddha Pranali process was quite prominent, and many people were taken in by it and cheated and deceived by it. И во времена Бхактисиддханты Сарасвати этот процесс Сиддха Пранали был очень распространен и очень известен, и многих людей таким образом обманули. And some people believed, you know, that although he told me I'm a gopi in Krishna Lila, I'm this gopi, and someone else, then he told me, I'm this cowherd boy. And they were imagining that this was their position in Krishna Lila. Например, люди говорили, ну вот мне сказали, что я гопи в играх Кришны, или я мальчик-пастушок в играх Кришны. Они представляли себя в этом положении в играх Кришны. So this process of Siddha Pranali, this is taken up by people who are Prakrita Sahajyas, meaning Sahajya means one who takes everything very cheap. И этот процесс Siddha Pranali обычно принимают Prakrita Sahajyi. Sahajya значит тот, кто покупает все за дешево. So, in other words, they have no qualification for this, for realizing their eternal relationship with Krishna, but they think they have. И на самом деле они не обладают должной квалификацией в проявлении этих отношений с Кришной, но они думают, что это так и есть. They will say, Krishna sent this man to tell me who I am in Krishna Lila. Они думают, Кришна послал мне этого человека, чтобы тот сказал мне, кто я в Кришна Лиле. Even though he's not chanting any rounds and he's not following the principles, still this man coming and telling him, yes, in Krishna Lila you are a gopi, you're in Krishna Lila you're the cowherd boy. И эти люди, которые могут даже не читать кругов и не соблюдать всех регулирующих принципов, они могут прийти и сказать, о, ты гопи, или, например, о, ты мальчик-пастушок.
And then they give you the mantra, they'll give you some mantra you're supposed to chant, and they say this will help you to develop your spiritual body. И они дают какую-то мантру, которую вы должны читать, и говорят, что вот эта мантра, она поможет развить тебе твое духовное тело. So this whole process is unauthorized. It's not meant to be like that. И весь этот процесс является неавторитетным. Так быть не должно. When we're ready, when we're actually qualified, then Krishna will help us to understand our eternal relationship. И когда мы на самом деле уже готовы, когда мы на самом деле становимся квалифицированными, то Кришна дает нам возможность понять наши отношения с Ним. Go ahead. Шри Рупа Госвами говорит, что авторитетные ачарьи рекомендовали не отступать от регулирующих принципов даже после того, как мы разовьем в себе спонтанную любовь к Кришне. В соответствии с регулирующими принципами существует 9 описанных выше форм деятельности в преданном служении и рекомендуется практиковать тот вид преданного служения, к которому у нас есть естественная склонность. Например, кто-то может предпочитать слушать, другому может больше нравиться петь или повторять святые имена, а у третьего может быть особая склонность к служению в храме. Эти 3 или любой другой из 6 оставшихся методов преданного служения – памятование, поклонение в храме, вознесение молитв, выполнение какого-либо служения, дружеские отношения с Господом и принесение всего, чем обладает человек, в жертву Господу – необходимо выполнять со всей серьезностью. Таким образом, всем рекомендуется действовать в соответствии со своими наклонностями. So... The point is made that even after becoming advanced in our development of love for Krishna, we will still continue to follow the principles. И здесь подчеркивается то, что даже если человек уже на достаточно продвинутом уровне и развил себе спонтанную любовь, он должен продолжать следовать регулирующим принципам. One may think, now I'm already so advanced, I don't need to do these things like Mangal Arati, I don't need to go to this program, I don't need to hear class. Например, человек может думать, ой, я уже достаточно продвинут и могу не ходить на эти, на Mangal Arati и утренние лекции. Therefore, we saw Srila Prabhupada set the example that he would go, and he would go to classes, and he would listen to his disciples speak. И здесь мы можем следовать примеру Шрилы Прабхупады, который ходил на утренние лекции, слушал, как их дают его же ученики. One time Prabhupada was not well, so a devotee was saying to Prabhupada, Prabhupada, you're not well, you just stay in your room, we'll do the morning program, we'll do everything. И однажды Шрила Прабхупада не очень себя хорошо чувствовал, и ученики сказали ему, Шрила Прабхупада, пожалуйста, оставайтесь в своей комнате, вам не здоровится, мы сами делаем утреннюю программу. And Prabhupada would say, no, I have to go, I have to go. He said, if I don't go, then you will think it's all right for you not to go when you are sick. He said, I have to show you the example. И Шрила Прабхупада сказал, нет, я должен пойти, потому что если я не пойду, вы подумаете, что так и нужно поступать. И когда вы будете болеть, вы тоже не пойдете на утреннюю программу. И я должен показать вам свой пример. So a devotee is very careful to keep up the standards of the principles of devotion. И поэтому преданные очень серьезны в том, чтобы поддерживать стандарты и принципы преданности. Then Srila Prabhupada makes another point that different devotees will have an attraction to different kinds of devotional service. И также Шрила Прабхупада отмечает, что разные преданные могут иметь привязанность, склонность к разным видам служения. Somebody will be more attracted to hearing, and somebody is more attracted to chanting. Кто-то может быть больше привязан к слушанию, а кто-то к воспеванию. Both
processes can lead to perfection. Оба процесса могут привести к совершенству. It's not that because somebody is hearing that they must be a neophyte. They can also be very advanced. И это не значит, что если человек постоянно слушает, это не значит, что он неофит. Он также может быть очень возвышенным. And at the same time, somebody may be speaking and chanting and lecturing on Krishna consciousness. It does not mean that he is more advanced than others. И в то же самое время кто-то может и воспевать, и слушать, и давать какие-то лекции, но это не значит, что он более продвинут, чем все остальные. But everyone who's engaged in devotional service is on the proper path. Но каждый, кто занимается преданным служением, находится на правильном пути. We probably, they give Prabhupada this example about the mango. That the mango may be green in the beginning, but gradually it becomes ripe. И Шрила Прабхупада приводил пример с манго. То есть в самом начале манго может быть зеленым, но постепенно оно становится спелым. Here in Mayapur, in Bengal, there are many mango trees. Здесь, в Майяпуре, в Бенгалии, очень много манговых деревьев. Now last year, practically, there were no mangoes, but this year there's many mangoes. И на самом деле, в прошлом году не было манго, но в этом году манго очень много. So when we get the mango from the trees, they're usually a bit green and hard. Would you repeat this once again, Guru Maharaj? When the mango is first taken from the tree, it's usually green and hard. Обычно, как только манго снимают с дерева, оно очень зеленое и очень жесткое. But we keep it for a few days, and gradually it becomes ripened and soft and sweet. Но если подержать его несколько дней, то оно становится зрелым, сочным, мягким. So the process of devotional service is like that, like the sweetening of the mango. И процесс преданного служения похож на вот это созревание манго. So we do our hearing, we do our chanting, and we do it very carefully, very seriously. And gradually, we will also come to the perfect stage. И мы слушаем и воспеваем очень серьезно и очень внимательно, и постепенно мы выходим на уровень совершенства. We know when we first come to Krishna consciousness, we do a lot of hearing. Мы знаем, что когда мы только приходим в сознание Кришны, мы очень много слушаем. So we may continue to hear as we go on in Krishna consciousness. И мы можем продолжать слушать по мере нашего продвижения в сознании Кришны. Some devotees are particularly attached to hearing, and they have no desire themselves to speak. И многие преданные очень привязаны к слушанию, у них не возникает рассказывать что-то самим. But at the same time they do offer inquiries, they will make relevant questions. Но в то же самое время они задают правильные вопросы. We see how the sages in Naimisharanya forest were led by Shonaka Rishi, and they put wonderful questions to Suta Goswami. Мы видим, как мудрецы на Имишаране во главе с Шаунака Риши задавали вопросы Сути Госвами. And then Maharaj Parikshit was listening very carefully to Shukadeva Goswami. И Махарадж Парикшит, например, очень внимательно слушал Шукадеву Госвами. And Maharaj Parikshit was not even eating or drinking, he was just simply hearing. Махарадж Парикшит даже не ел и не пил, он просто слушал. And Sukadeva Goswami was speaking. А Шукадева Госвами говорил.
So they both became perfect. One became perfect by hearing, and one became perfect by speaking. И все они достигли совершенства. Один из них стал совершенным благодаря слушанию, а другой благодаря своей речи. So whatever particular service we do, we have to do it very consciously, very carefully, understanding that it's an offering for Krishna. И каким бы служением мы ни занимались, мы должны делать его очень сосредоточенно, очень серьезно и делать его как подношение Кришне. It doesn't matter if we're cleaning the temple or taking the garbage, but we want to do it very carefully for Krishna. И неважно, моем ли мы при этом храм или выносим мусор, мы должны делать это очень внимательно и делать это для Кришны. We have to do, sometimes of course we may have to do other things, we may have to do things which is not really our desire. И иногда, конечно, нам приходится делать вещи, которые не являются на самом деле нашим желанием. We may have the desire to hear, but we may be told you have to speak. Например, у нас есть желание слушать, а нам говорят, ты должен говорить. And sometimes the temple president may come and may say, I need you to do the arti, I need you to cook. I may say, oh, I just want to go to class. Например, президент храма может подойти к вам и сказать, я хочу, чтобы ты провел арти или приготовил пищу, а вы говорите, ну, я хочу пойти на лекцию. So temple president said, no, you have to do this today, you cannot avoid service, you have to do what's required. Но президент храма скажет, ты не можешь отказываться, ты не можешь избегать или отказываться от служения, ты должен делать то, что необходимо. So, devotional service is practical, we have to be flexible. Even though we have a desire to do a particular kind of service, at that particular time it may not be possible. Таким образом, мы должны быть очень гибкими в преданном служении и делать даже то, что мы, например, делать не очень хотим. But if we keep the desire, later on Krishna will arrange. Но если у вас в сердце есть какое-то желание, позже Кришна все устроит для его исполнения. Just like we saw, there were many wonderful artists who come to Krishna consciousness. And sometimes in the beginning, they're just engaged in doing sankirtan and book distribution. И мы знаем, что в сознание Кришны приходили очень много художников, но в самом начале они все были задействованы в санкиртане и распространении книг. But they're actually very wonderful artists, and later on they get the opportunity to paint for Krishna. Но на самом деле они были очень замечательными художниками, и позже они получали эту возможность рисовать для Кришны. There was one devotee, so he was from Russia, and he could speak Russian. And he thought to Prabhupada, that Prabhupada, maybe I should go to Russia and preach. He was from Russia, this devotee? Yeah, his family had emigrated to America. So he joined in America, and he was an American, but he knew Russian, his family were Russian, and he knew Russian. И была такая история у Шрилы Прабхупады. Был ученик преданный, он был русским, то есть его семья эмигрировала в Россию, по факту они все были русскими, поэтому он очень хорошо знал русский язык, и он спросил как-то Шрилу Прабхупаду, быть может мне стоит поехать в Россию, чтобы проповедовать там? But Prabhupada said, well, you're an artist and you're painting pictures. I said, by your pictures, you're preaching to the whole world.
Но Шрила Прабхупада ответил: «Ты художник, и ты рисуешь замечательные картины, и благодаря этим картинам ты проповедуешь всему миру». So he said, I think you, for now you just stay here and paint. И я думаю, что сейчас тебе следует остаться здесь и просто рисовать. Okay, we will stop. Сегодня мы здесь остановимся. Are there some questions? Yes, there are questions in the chat. Вопрос из чата. Харе Кришна, Ваше Святейшество, как в жизни человека проявляется желание освобождения? Харе Кришна, Your Holiness, how does the desire for liberation manifest in person's life? The desire for liberation often comes in a person's life when they're very frustrated with the material existence. И это желание освобождения обычно приходит в жизнь человека, когда тот очень разочарован материальным существованием. They've tried to enjoy the material world in many, many ways, but never succeeded. И такие люди, они пытаются наслаждаться материальным миром различными способами, но никогда не чувствуют удовлетворения. They had many relationships with the other sex. They were never happy, never comfortable. Они пытаются вступить в отношения с противоположным полом, но никогда не чувствуют себя при этом счастливыми. They could not find anything in the material world to satisfy them, to make them happy. И они не могут найти в материальном мире ничего, что может удовлетворить их и сделать счастливыми. So then they think about liberation. И тогда они думают об освобождении. So when one is very frustrated and disappointed with the material world, one looks for an alternative existence and he thinks about liberation. И когда человек очень разочарован материальным миром, то он ищет альтернативное существование, и он таким образом ищет освобождение. Okay. Next question. Yeah. Матаджи Юна, ваш вопрос, пожалуйста. Харе Кришна, Гуру Махарадж и дорогие преданные, примите мои смиренные поклоны, все слава Шри Прабхупаде. Правильно ли направлять свои положительные эмоции от этого мира на Кришну? То есть, например, мне нравится картина природы не сама по себе, а потому что это творение Кришны. Или лучше вообще не иметь никаких впечатлений от этого мира. В этом мире очень мало хорошего, но иногда бывает, что нам что-то нравится. Лучше, чтобы нам вообще ничего не нравилось. Или все-таки нравилось, потому что это творение Кришны. Спасибо. Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Is it correct to direct my positive emotions from this material world to Krishna? For example, I like some picture of nature by itself, but because it's a creation of Krishna. Or is it better not to have any impressions of this world at all? There is very there are not so many good things in this world, they're very less. But sometimes it happens that we like something. Is it better that we do not like anything at all, or do we still like it because it's a creation of Krishna? Well, we have to be cautious about how much we like something. И мы должны быть очень осторожны, насколько нам какая-то вещь нравится. One time devotees were on a morning walk, and a young man said to Prabhupada, "Oh, Prabhupada, look at the sunrise, isn't it beautiful?" Как-то преданные были на прогулке, на утренней прогулке со Шрилой Прабхупадой, и один преданный сказал: «Шрила Прабхупада, взгляните, разве этот восход солнца не прекрасен?» So Prabhupada said to him, "Oh, if you still want to enjoy the material world, you will have to come back again, you will have to take birth again." И Шрила Прабхупада ответил: «Если ты хочешь наслаждаться
красотами материального мира, то тогда ты снова примешь здесь рождение. So while you may appreciate the beauty of the material nature, you should understand also that beauty of the material nature is temporary. И до тех пор, пока вас привлекает природа материального мира, вы должны понимать, что она временна. So you should think about the eternal beauty, which is there in the spiritual world. Вам следует думать о вечной красоте, которая присутствует в духовном мире. But if we get too much attached to this material world, even the forms of nature and so on, it will not help our Krishna consciousness. Но если мы будем привязаны к материальному миру, даже в форме природы, в этом материальном мире, то это никак не поможет нашему сознанию Кришны. We should remember this material world is a perverted reflection of this pure spiritual world. Мы должны понимать, что этот материальный мир это перевернутое отражение духовного мира. So there is no real beauty here in this material world. The real beauty is all in the spiritual world. Но в этом материальном мире нет истинной красоты, и вся истинная красота находится в духовном мире. So we should think of the spiritual world. Rather than appreciating the beauty of this world, we should think how much more beautiful the spiritual world is. И мы должны думать о красоте духовного мира, нежели о красоте этого материального мира. Мы должны понимать, насколько же красота духовного мира что духовный мир гораздо более красив, чем этот материальный мир. Yeah, next question. Следующий вопрос, Матаджи. Валентина, пожалуйста. Хари Кришна, меня слышно? Да, Матаджи. Ага. Примите мои поклоны. Ваше святейшество, собравшиеся преданные. Скажите, пожалуйста, авторитетно смотреть мультфильм «Маленький Кришна», «Любимец Вриндавана»? Ну и в интернете проходить парикрамы вокруг Вриндавана, вот, чтобы развить привязанность с возвышенными преданными, медитируя, ну, представляя во мне, что ты там. Хари Кришна. И вот этот еще второй вопрос, да, тоже ваш потом. Вот второй, я задам его. Ага, хорошо. Hare Krishna, Your Holiness, and dear devotees, please accept my humble obeisances. Is it authorized when we watched the cartoon about little Krishna and go through the parikramas around Vrindavan or through the internet? With senior devotees meditating in our mind that we are there. Is it authorized process or not? Well, it gives us an opportunity to think of Krishna and to remember the holy place and to see the holy places. Это дает нам возможность помнить о Кришне и созерцать святые места. We know it's not as good as actually going there, but it helps us to enter into the holy Dham and to helps us to absorb our mind in thinking of the Dham. Это, конечно же, не сравнится с тем, когда мы посещаем эти святые места вживую, но тем не менее, это помогает нам погрузить свой ум в размышления о святой даме. We know there are many devotees who have never had the opportunity to actually go there, to Vrindavan or to the holy places. So it's good for them to see. И мы знаем, что у многих преданных нет и не было никогда возможности посетить святые места, и для них это очень хорошая возможность увидеть Вриндаван. So it's certainly not against the regulative principles. И, конечно же, это не противоречит регулирующим принципам. We use the technology in order to help us to think of Krishna. Мы используем технологии для того, чтобы
больше думать о Кришне. Just like Prabhupada used tape recorders to give mantras, maybe we wanted to get second initiation and Prabhupada's not there. Prabhupada would make, he had a recording made of him chanting Gayatri Mantra, and we would hear the Gayatri Mantra on a recording. Например, как Шрила Прабхупада использовал диктофоны для того, чтобы записывать мантры. Например, когда его не было рядом и он давал вторую инициацию, то мы слушали Гаятри мантры в записи. So he was using technology in the service of Krishna. Таким образом, он задействовал технологии в служении Кришне. We want to use everything in the service of Krishna. Мы используем все в служении Кришне. And we're giving more and more people an opportunity to enter into the holy Dham. И мы даем все большему и большему количеству людей войти в святую Дхаму. We see the recordings of people visiting the holy Dham, and some people have been there before, it helps them to remember the place, and others have never been there. It allows them to see the place. Мы смотрим записи, которые были сняты теми людьми, которые посещали эти святые места, и таким образом это позволяет тем людям, которые там не были, побывать в святых местах. Now, as far as cartoons go, that's another thing. I'm not so sure about cartoons and the value of the cartoon. Что же касается мультфильмов, это уже другая вещь, и я не совсем, скажем так, уверен в ценности мультфильмов. One of the problems is that in these cartoons you often just see Krishna killing demons. So Krishna is just seen as some kind of person who kills a demon, kills this person, kills that person. Очень часто в таких мультиках Кришна показывается как тот, кто постоянно убивает каких-то демонов. Поэтому мы видим там, что Кришна убил то этого демона, то другого демона. Он все время кого-то убивает. So it makes it difficult for people to appreciate Lord Krishna. И это становится и для людей становится очень трудно как-то оценить Кришну. They don't always see the loving side of Krishna. Они не видят постоянно любящую сторону Кришны. And Krishna is not a cartoon character also. И Кришна это не мультипликационный герой. Okay. Next question. Mm-hmm. Адридана, Прабху, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна, Гуру Махарадж, пожалуйста, примите поклоны. А знаете ли вы имя того художника из Бибити, ученика Прабхупады, который русский? Хари Кришна, Гуру Махарадж, please accept my obeisances. Do you know the name of that artist Бибити, Прабхупада disciple, who was Russian? It's Bharatraj Prabhu. Thank you so much. Это был Bharatraj Prabhu. Next question. Yeah. Матиджи Валентина, у вас тут еще вторая часть была вопроса, задайте, пожалуйста. Матиджи Валя? Вас не слышно, поэтому я зачитаю из чата, хорошо? Если все анархи есть, и все эти анархи есть в сердце, и молитва, и искреннее желание искоренить их приведет к цели развить глубокую привязанность к Кришне. If all these anarchy... Можно еще тут добавить? Да. Корректно. Или это все-таки сахаджи о том, что мы вот сейчас говорили, что дешевым способом при Кришне? А то есть мультики эти все и интернет-парикрама, вы это имеете в виду?
Нет, нет, вот это вот желание, только желание, желание и молитва. Это, ну, это путь преданного служения. Или все-таки надо прикладывать усилия, все это делать, ну, преданным служением заниматься. Понятен вопрос, нет, да? Нет. Или это сахаджия, то есть как бы просто да. Желание и молитва, да? Да, да. И one more question. If all these anarthas are presented in the heart, prayers and sincere desire just root them out with sincere desire to root them out will lead to the goal of developing a deep attachment to Krishna. Is this the devotional service process? Is this the process of devotional service, or is this sahajaya process? Is the process of removing the anarthas sahajaya? Prayers, and just this sincere desire to give up of this anarthas to remove this anarthas from our heart. Is it sahajaya or is it real devotional service? This is real devotional service. Это и есть истинное преданное служение. It's one of the stages. We said anartha nivritti, right? We begin with faith, and then we come to sadhu sangha, and then we do bhajana kriya. Bhajana kriya, where we do devotional service, and we get initiation, and then after initiation, then we want to do anartha nivritti. И сначала мы развиваем веру, потом мы переходим к процессу садху-санги, затем выходим на уровень баджана-крии и занимаемся преданным служением, после чего мы получаем инициацию, и только после этого мы начинаем процесс анартха-нивритти. And the anartha nivritti process is necessary before we can get to the stage of nishta, where we can become very steady, and then we can go on to taste, ruchi. И этот процесс анартха нивритти очень важен. Ну, важно пройти до того, как мы достигнем стадии ништи, когда человек становится очень стабильным в своем преданном служении. И затем мы приходим к ручи. So we want to develop taste. It's very important for us. И для нас очень важно развить вкус. And then from nishta and ruchi, then we can go on to bhava and prema. И с уровня ништи и ручи мы можем дойти до уровня бхавы и премы. And Lord Chaitanya said, the goal of life is to develop love for God. И Господь Чайтанья говорит, что целью жизни является развитие любви к Богу. The goal of life is to develop prema, Krishna prema. Целью жизни является развитие Кришна према. So it's not sahajism. Таким образом, это не сахаджия. But how you do it, if somebody thinks that they can get prema without following the principles, then that's sahajya. Но то, как мы делаем, например, если кто-то думает, что он может достичь премы без следования принципам, то тогда это является сахаджей. Or if someone thinks they're going to get through anartha nivritti doing everything in their own manner without following any rules and regulations, then that's sahajya. Если кто-то думает, что он может пройти процесс анартха нивритти, следуя каким-то своим собственным правилам и не следуя общепринятым правилам и предписаниям, то тогда это является сахаджией. So hajja, sahajya means you think everything is so easy, so cheap. It's not so easy thing. It takes a lot of, it's a struggle to overcome our conditioning.
И сахаджи это значит, что вы принимаете все легко и берете все, покупаете все за дешево. А на самом деле это не так-то легко, это постоянное сражение. Вы должны сражаться со своим сознанием, со своей обусловленностью. Sahaja are the ones, they're thinking, you know, they're great devotees, but they spend every evening watching television and wasting their time. Сахаджи — это когда люди думают о себе, что они такие великие преданные, но каждый вечер они проводят время за телевизором и тратят время свое попусту. Okay. Next question. Матаджи Лена Дмитриева, ваш вопрос, пожалуйста. Хари Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. Я слышала, что преданный должен выходить на санкиртану, что это самая мощная чистка сердца. Но я очень сильно боюсь туда идти. Можно ли другим способом также приблизиться к Кришне, очиститься для любовного служения Ему? И можно ли идти на санкиртану, только желая поскорее стать более лучшим преданным? Hare Krishna Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. I've heard that a devotee should go to Sankirtana because it's the most powerful cleaning of the heart. But I'm afraid to go there very much. Is it possible to approach Krishna in another way to purify myself for loving service to Him? And is it possible to go to Sankirtana only wanting to become a better devotee as soon as possible? Thank you. Wanting to become a what devotee as soon as possible? A better devotee as soon as possible. Well, yes, it's good to go to Sankirtan. Definitely, it's true. If you go on Sankirtan, it's very powerful and can make rapid advancement. Да, это действительно так, что если вы выходите на Санкиртану, то это очень могущественный способ, вы можете очень быстро продвинуться. However, you have some reasons, maybe some reasons why you don't want to go, maybe justified, maybe. So you, there are other services. You can have the mood of, anyway, Sankirtan is the mood of glorifying Krishna. So long as you have the mood of glorifying Krishna, then you can do other services. И у вас могут быть, конечно, другие причины, по которым вы можете объяснить, почему вы не хотите выходить на Санкиртан, но тем не менее, если у вас есть умонастроение прославить Кришну, то вы можете делать это, занимаясь каким-то другим служением. There's always services needed to be done in the temple. В храме всегда есть служение, которое необходимо сделать. So you can do service in the temple for the deities, or you can do some service for the devotees. То есть в храме вы можете сделать какое-то служение для божеств или для преданных. The main thing is that you want to be engaged, you have to be engaged in some service. И главное здесь, что вы должны быть задействованы в каком-то служении. So if you're not going to go on Sankirtan, we'd like to know what service are you going to do. Таким образом, если вы не собираетесь выходить на Санкиртану, то тогда чем же вы хотите, каким бы служением вы хотите заниматься? Just going to sit at home and chant the holy name on your own, I don't think that's so, not so easy thing. Просто сидеть дома и читать святое имя в одиночестве, я думаю, что это не так легко сделать. Of course, you have to do chanting every day. That something has to go on. You have to do your japa every day. Конечно, вы должны воспевать каждый день. Вы должны каждый день читать свою джапу. But that's not enough. You have to do other service beside that. Но этого недостаточно. Вы должны заниматься еще каким-то другим служением помимо этого. There was one lady in the temple. So Prabhupada asked to the devotees, he said,
What service does this lady do here? В храме была одна женщина, и Шрила Прабхупада как-то спросил преданных, каким служением эта женщина занимается здесь. So devotees told Prabhupada, said, Prabhupada, she doesn't do any service here. She takes her all day just to chant her rounds. И преданные ответили, она не выполняет никакого служения, она просто весь день повторяет свои круги. Prabhupada said, no, that's not allowed. We cannot allow people to spend the whole day just chanting. He said, everyone has to do some service. И Шрила Прабхупада ответил, нет, это недозволительно. Мы не должны позволять людям просто целый день повторять круги. Человек должен заниматься каким-то служением. So, you're not going to go for Sankirtan? I want to know, what service are you going to do? И если вы не хотите идти на Санкиртану, то я хочу знать, каким видом служения вы собираетесь заниматься. So that you have to consider, you have to decide. И вот этот вопрос вы должны для себя решить. Yes. Можно уточнить, Махараджи Татьяна? Да-да. Я правильно поняла, что важно не сидеть дома, а именно заниматься служением, например, вот харинама, потому что распространение книг, вот я много слушала лекции, и я вижу преданных, которые распространяли книги много лет, и они такие привлекательные, эти преданные, у них столько много сознания Кришны. И мне стало казаться, что только распространяя книги, можно стать таким вот, как это, можно так полюбить Кришну. И получается, что если я хожу на харинаму и делаю в храме гирлянды, то у меня тоже есть шанс как-то очиститься. Правильно понял? Am I understand correctly that, for example, if I do garlands, if I make garlands in the temple and just take part in harinams, so I have a chance to clarify, to clean myself, to clarify my heart. Sometimes ago, I just think that those who distribute books, they are so nice, they are just, they know a lot of philosophy, and they're so attractive persons. So I think that only this process can clean myself, can clean my heart. But by doing garlands and, for example, taking part in harinams, may I do the same? May I clean my heart by this way? Yes, definitely. You can clean your heart either way. You can distribute books, or you can go for Harinam, or make garlands for the deities. Конечно же, вы можете очистить свое сердце и иным способом. Вы можете ходить на Санкиртану, либо выходить на Харинам, либо делать гирлянду, либо заниматься чем-то еще. It's all part of the Sankirtan movement. It's all glorification of Krishna. Это все части процесса движения Санкиртаны, это все части процесса прославления Кришны. People go out on Sankirtan. Some people have to stay back in the temple and keep the temple nice and decorate the deities. Temple has to be attractive. Кто-то выходит на Санкиртану, а кто-то из преданных остается в храме и заботится о божествах, поддерживая таким образом храм, то есть божества и храм должны выглядеть великолепно. And people go out on Sankirtan, when they come back, they want prasadam. There has to be nice prasadam. И когда те, кто уходит на Санкиртан, возвращаются в храм, то они хотят вкусить прасад, то есть в храме должен быть очень вкусный прасад. So it's all Sankirtan. Sometimes kitchen Sankirtan, sometimes garland Sankirtan, sometimes book distribution Sankirtan.
И все это является санкиртаной. То есть иногда это гирляндовая санкиртана, иногда это кухонная санкиртана, иногда это санкиртана распространения книг. And Prabhupada said everyone should learn to distribute his books. И Шрила Прабхупада говорил, что каждый должен научиться распространять его книги. Because when you distribute the book, you're forced to speak about Krishna. So it's a very good exercise. Поскольку когда ты распространяешь книгу, скажем так, обстоятельства заставляют тебя говорить о Кришне, это очень хорошее упражнение. So especially the attractive Russian woman, if she goes with a book, then any gentleman, he will not refuse her. И особенно если привлекательная русская девушка идет распространять книги, то не будет ни одного мужчины, который ей откажет. So, it's an opportunity for you to meet people and to bring people to Krishna consciousness. И для вас это возможность встречаться с людьми и приводить их в сознание Кришны. Next question. Yeah, she finished. Is she okay? Да, Да, я хотела еще такой момент уточнить. Если это легко, ну то сделать гирлянды, это ну, удовольствие. Выйти на харинаму, это тоже удовольствие. А, например, санкиртана, это аскеза, да? И получается, что мне кажется, что я чего-то не доделываю, что я должна обязательно идти куда-то на какую-то аскезу. Вот. А что мы должны какие-то усилия совершать. Либо это все индивидуально, потому что, например, прочитать Джапу 16 кругов — это тоже усилие. То есть не стоит смотреть на то, ну, как тебе дается это служение, да? Просто делать его. Правильно? For me, for example, to do garlands, it's a pleasure. It's a pleasure for me to do garlands, and maybe to go to Harinam, it's pleasure for me. But to go to book distribution, austerity. For me, it's austerity, and so it seems to me that all these kinds of services are very, very easy. But I think that I must do something. Something there where I should put some efforts, something that should be austerity for me, or just it doesn't matter. Is this service easy for you or just not easy for you? Just do it and that's it. Yes, definitely. You make more advancement if you take on the more difficult service. Естественно, если вы более продвинуты, то вы можете заниматься более сложным служением. If you just sit back, do something which is easy for you, then you get some benefit, but you get more benefit the more you take up the difficult task. Да, конечно, если вы будете сидеть и заниматься чем-то простым для вас, вы получите, конечно же, какое-то благо, но вы получите больше блага, если это задание будет для вас более сложным. So, yeah, if you can do book distribution, it's very nice. Поэтому, если вы сможете распространять книги, то это будет очень хорошо. Remember, we're not so much concerned with the result. But the main thing is that you're talking nicely to people and you're
you know, people, you may not distribute many books, that's not so important. The important thing is that you're meeting people and you're telling them about Krishna. И распространение книг не так важно, важно то, что вы встречаетесь с людьми и говорите им о Кришне. So you can do, if you do book, and if you do book distribution, as you say, yes, it's an austerity, it's difficult to go out and meet people, but you make advancement, you get a lot of purification. И таким образом, как вы сказали, да, распространение книг – это более сложная вещь, здесь больше аскезы, но когда вы встречаетесь с людьми, таким образом вы больше получаете больше очищения, и вы больше становитесь, и вы сильнее продвигаетесь. Yeah. Okay. Is that all right, Elena? Вас удовлетворяет такой ответ, Лена? Прошу прощения, что так досконально. Спасибо большое, Хари Кришна. Thank you very much, Хари Кришна. Next question? Yeah. Валентина Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, вот можно, ну, там, к первому вопросу Юна Матаджи задавала, теперь вот своей ситуации. А если близкие пугают их, мое отношение, вот такое отречённое, когда ты избегаешь наслаждения от материальной природы и вот как-то не проявляешь такого, как раньше, всю красоту вот эту вот природы, как действовать? Шифроваться? Ну, то есть притворяться как-то, что под материалиста. А когда начинаешь объяснять, они их пугают, что ты можешь отречься от них. Или это какие-то неправильные мои действия? The question is, if my relatives are afraid of my attitude of renunciation and of pleasures of material nature, how to act in such a situation? Just pretend to be materialist, where you just try to explain something, they are just afraid that you can just renounce of them. They know she's a devotee and they're not favorable. Они знают, да, что вы преданная, они просто к этому не очень хорошо относятся. Да, знает только. And what is their relationship? И какие между вами отношения? Her parents? Это ваши родители, да? Ну конкретно да, мама. То есть я немножко отстранилась. Мы раньше ездили вместе на дачу и как-то вот, ну она видит, что мне уже это как-то ничего не привлекает. Вот. Я не знаю, это какое-то ложное отречение или что, ну, то есть вот эти вещи, которые раньше меня радовали, сейчас уже не радуют, так что прям вот страсти. Ее это пугает. Просто я делаю обязанности. Ее это пугает, да. It's her mother, and her mother sees that now some things that made her happy before the just some time ago, now she's not happy of these things, and her mother afraid of it. Well, naturally, her mother is concerned for her welfare. На самом деле, мама просто беспокоится о вашем благополучии. Mother doesn't want anything to happen to her daughter. И мама просто не хочет, чтобы что-то случилось с ее дочерью. So you just have to convince your mother that there's nothing wrong, that everything is okay. И вы просто должны убедить свою маму, что ничего такого страшного не происходит, что все хорошо.
Of course, your mother may not like it that you don't eat meat and fish and eggs and you don't drink alcohol. Mother may think, what's wrong with these things? И, конечно, мама может быть недовольна тем, что вы не едите мясо, рыбу или яйца, там не выпиваете. Она может думать, а что не так со всем этим? So you have to be patient. It will take some time for her to get adjusted to these changes. И вы должны проявлять терпение в данном случае, то есть нужно ей какое-то время, чтобы принять все эти изменения. But gradually your mother will see that you're still her daughter and you still love your mother and you take care of her. Но постепенно мама увидит, что вы все еще остаетесь ее дочерью, что вы любите ее и что вы заботитесь о ней. So just take some time, you know, a little change, but your mother will gradually understand that you're okay. Но для этого понадобится какое-то время, то есть какие-то небольшие перемены, и ну, постепенно ваша мама поймет, что с вами все в порядке. Yeah, older people, they have difficulty to adjust to these kind of things. It's something new for them, and they often resent it. Why this change? И людям в возрасте очень сложно подстраиваться под какие-то нововведения. Они часто думают, а почему это меняется, почему нужно это менять? So you have to convince your mother that you're still taking care of her, you still love your mother, and you're still with her, and there to help her. И таким образом вы просто должны убедить свою маму, что вы любите ее, что вы заботитесь о ней, что вы рядом с ней. So just be patient and tolerant. Просто проявляйте смирение, терпение. And gradually, mother will accept. И постепенно мама примет. Хари Кришна, можно дополнить? Да-да. Просто мы с мамой, тут еще вкрапляется религия, то есть мы с мамой начали вместе, вот, как вегетарианство сначала, то есть и поиски абсолютной истины, все это начали вместе 10 лет назад, совместно, вот как-то одновременно с ними начали. Но она пришла в крестьянство, и вот она думает, а мне правильно, вы говорите, беспокоиться, что я выбрала не тот путь. Я ей ничего не доказываю, просто делаю что-то, вот как люблю ее просто, я все принимаю, как я терплю и служу. 10 years ago we just started together, just not to eat meat, and we're searching for absolute truth together. But she goes to on Christianity way, and I'm here, and I love her, and I take care of her like this. Yes. She's just bothering. She's afraid of me, of my condition. Well, it will take some time. You just have to be patient. That gradually your mother will see that you have some difference, but at the same time, your mother, she's a Christian. Her Christian teaching to love God. You're practicing Hare Krishna also to love God. There's the common thing there, although there are differences, there's some things in common. И нужно какое-то время. То есть в течение времени ваша мама примет это. То есть между христианством, да, и нами есть какое-то отличие, но тем не менее есть какие-то общие вещи. То есть христианство — это о любви к Богу, и мы также воспеваем Харе Кришну, да, это тоже любовь к Богу. И таким образом, и хотя есть какие-то отличия, также есть и общие вещи. Постепенно мама примет это. So you just be patient and tolerant. Gradually your mother will understand. Просто проявляйте терпение, и постепенно ваша мама поймет. Of course, your mother would like you to go with her and also be like her and follow her path.
Конечно, ваша мама хотела бы, чтобы вы следовали по ее пути, были рядом с ней. You just have to let her know that you're a little different. Просто вы должны ей дать понять, что вы немного от нее отличаетесь. But still, you're her daughter, and you're also taking, searching for the absolute truth, and you have a different understanding of the absolute truth from her. Но тем не менее вы остаетесь ее дочерью, вы также ищете абсолютную истину, просто эта истина немного отличается от той, которую имеет она. But at the same time, you have a lot in common. That she's also looking for the absolute truth, and she found it in Christianity, and you found it in Hare Krishna. И, но тем не менее у вас много общего. То есть обе вы ищете абсолютную истину, и она нашла ее в христианстве, а вы нашли ее в движении сознания Кришны. So just encourage your mother, be patient and tolerant with her, and gradually, hopefully, she will accept. И таким образом я просто призываю вас проявлять терпение в отношениях с мамой, и постепенно она все примет. We're not against other religions. Мы не выступаем против других религий. Okay. Yeah. Next question. Yeah. Следующий вопрос из чата. Харе Кришна, ваше святейшество, как в жизни человека может проявляться история Джарасандхи, который поклонялся Вишну, но сражался с Шри Кришной? Для чего он поклонялся Вишне? Почему такое поклонение не очистило его? Что неправильно? Харе Кришна, your holiness, how the story of Джарасандха, who worshipped Vishnu, but fought with Sri Krishna manifest in a person's life. Why did he worship Vishnu? Why didn't such worship purify him? What was wrong? Well, for one thing, Jarasandha was an associate of Kamsa. Jarasandha's daughter was married to Kamsa, so Jarasandha was like the father-in-law of Kamsa. И Джарасандха был связан отношениями с Камсой, его дочка была замужем за Камсой, таким образом он был тестем Камсы. So Jarasandha was a demon, and it wasn't so much that he worshipped Vishnu, but he would give charity to brahmanas, and he would follow the Vedas. Follow Vedic culture, you worship all the gods. И на самом деле Джарасандха был демоном, и не то чтобы сказать, что он поклонялся Кришне, он просто раздавал пожертвования браманам, и он следовал ведической традиции, и таким образом он поклонялся на самом деле всем богам. So it came that when Maharaj Yudhisthira wanted to perform the Rajasuya Yagya, they had to go to Camp Jarasandha and they had to get a fight with him. Because if any king was against Maharaj Yudhisthira, then he could not perform the Rajasuya Yagya. So before he could do the Yagya, they first of all had to go to Jarasandha and request a fight with him. И когда Махарадж Юдхиштхира, перед тем, как проводить Раджасуя Яги, он должен был покорить всех других царей, и он вызывал на сражение тех царей, которые не покорялись ему, и таким образом он должен был сразиться с Джарасандхой. So Krishna and Bhima and Arjuna, they all went dressed as brahmanas. They disguised themselves as brahmanas.
И таким образом Кришна, Бима и Арджуна в облике браманов отправились в Джарасандхи. Because they knew Jarasandha will give charity to the brahmanas. Поскольку они знали, что Джарасандха раздает браманам пожертвования. So they went to Jarasandha and they told him, "We want charity." And he said, "Yes, whatever you want." So they said, "We want to fight." И когда они пришли в Джарасандхи, они сказали, "Мы хотим получить от тебя пожертвование." И он ответил, "Да, все что угодно." И тогда они сказали, "Мы хотим сразиться с тобой." So then he wouldn't fight Krishna. He said, "No, Krishna's a coward. He ran away from me when I was fighting him before. I'm not going to fight him." И таким образом они выдвинули Кришну, он сказал, нет, Кришна не подходит, поскольку он снова сбежит от меня, как он делал до этого. And he thought Arjuna wouldn't give me a fair, he said, Arjuna's not a good match for me, it would be too easy for me, I'm much stronger than him. He said, I'll fight Bhima. И Арджуна не является для меня подходящим соперником, потому что я гораздо сильнее его, и мне не составит труда держать над ним победу. И я лучше сражусь с Бхимой. So it was Bhima who fought Jarasandha. И именно Бхима сразился с Джарасандхой. And Bhima couldn't defeat him. They fought for many days, and Bhima couldn't defeat him. И они сражались многие дни, несколько дней подряд, и Бхима не мог одержать над ним победу. But then Krishna reminded Bhima that Jarasandha was actually, he got the name Jarasandha because he was born in two halves. And Jara, there was a witch named Jara, and she joined the two halves together to make the baby. She found these two halves of a baby. And she put them together and they became Jarasandha. So it was two halves which were joined by a witch named Jara. И тогда Кришна напомнил ему, что Джарасандха — это тот, кто родился из двух половинок. То есть когда он был рожден, были две половинки его тела, и эти половинки нашла ведьма, которую звали Джара, она соединила эти две части в одно целое, и таким образом появился Джарасандха. So Bhima took advantage, he ripped Jarasandha apart, right down the middle. He ripped him in half. И таким образом Бхима извлек из этого выгоду и разделил Джарасандху на две половины. And he threw one half far, they threw both halves far away from each other, so they couldn't join. И он разбросал эти обе части в разные стороны, подальше друг от друга, таким образом, что они не смогли соединиться. So that's Jarasandha. Why he was a demon. He was an associate of Kamsa. You take the qualities of the people you associate with. Kamsa was a demon. Jarasandha was another demon. И таким образом Джарасандха был демоном, поскольку он общался с Камсой, и мы видим качество тех, кто общается с демонами. То есть Камса был демоном, и Джарасандха тоже был демоном. He fought Krishna 16 times, and Krishna defeated him every time. Он сражался с Кришной 16 раз, и каждый раз Кришна его побеждал. Then on the 17th occasion he came again to fight, and he came. But this time another demon was also coming. So Krishna decided it wasn't good to fight this time, and Krishna decided he wouldn't fight them. И на 17-й раз, когда он решил с ним сразиться, одновременно с этим на Кришну напал еще другой демон, и Кришна решил не сражаться с Джарасандхой. So that's when Krishna left the battlefield, and the one demon chased after Krishna. Went up the mountain chasing Krishna. И таким образом Кришна покинул поле битвы, и другой демон он преследовал Кришну до самой горы, куда тот побежал. So because Krishna left the battlefield, he got the name Ranchor. Ranchor means the one who leaves the battlefield.
И поскольку Кришна покинул поле битвы, он получил имя Ранчор, тот, кто сбегает с поля сражения. So Jarasandha said he was a coward because he ran away from the fight. И Джарасандха назвал его назвал его, скажем так, закрытым, что ли, трусом. Таким. Как? Трусом, да. Потому что тот сбежал с поля боя. Кришна сбежал с поля боя. So this is Jarasandha. Actually, Krishna wasn't afraid of him. He'd already beaten him 16 times. И, ну, на самом деле, Кришна не боялся Джарасандху, поскольку он и так его уже победил 16 раз. But Jarasandha was only following the Vedic principles that giving charity to Brahmins to get material benefit. It wasn't devotion. Но на самом деле Джарасандха лишь следовал ведическим принципам и раздавал пожертвования браманам, он не поклонялся Вишну. So if he worshipped Vishnu, he did it for material gain. He didn't do it to get devotion. И если он и поклонялся Вишну, то он делал это ради того, чтобы получить материальные блага, а не ради того, чтобы получить преданность. Okay. Yeah. Any more questions? Есть ли еще вопросы? No more questions in the chat. Okay. Можно? Да, пробуем. Я Костин задам долго печатать. Есть такой термин, как неавторизованные бхакти. То есть, когда человек приходит в храм и пытается какое-то служение делать, ну, не обязательно это в храме, может быть, там харинама, может быть, это санкиртана, еще что-то. То есть, что-то пытается делать, но как-то вот без руководства. Вот можно эту часть перевести? They say that there is unauthorized bhakti. It means that someone who just go to Harinam or do some kirtana or do something in the temple without any, just any senior who will just guide him. И когда пытаешься, вот я в таком как бы ключе действую, и когда в таком ключе действую, что какой-то момент как бы идет все по плану, вроде бы какое-то ты служение постоянно делаешь, и уже как-то привыкает к тебе, что ты какое-то служение делаешь. Но потом тебя другие преданные просят делать другое. И когда ты, получается, отзываешься, откликаешься на их требования, у тебя, ну, твои какие-то материальные обязанности, они уже ущемляются, они не выполняются. И вот в связи с этим хотел спросить, как поступить? То есть слушать просто старших, слушать других преданных, что они просят? Или уже какое-то служение делать, вот, которое ты взялся, и как бы от этих... ну, призывов уже как-то уклоняться или как, потому что бросить материальную деятельность я не могу. And when I act like this, just do something by my own without any just guidance, I do some service, so other devotees, they are just they only know that they already know that I do such kind of service and they just accept it. But on the other hand, some other senior devotees can come and say, please do this or do that.
So, but and I do that thing that they ask me for. But at the same time, it's just difficult to me to do my own material duties, and it's not so just convenient to me. So what I should do? Just do what they tell me, or just do what I can do, and on the same time just do my material duties. Well, if you're living in the temple, if you're living within the temple community as a full-time devotee, then you should try to do what the people tell you. Если живете, вы живете постоянно в храме, то, то есть вы полноценный, вы преданный, который целыми днями находится в храме, то вы должны стараться делать то, что люди вас просят делать. Are you living in the temple? Вы в храме живете или нет? Нет, я там периодически появляюсь, иногда ночую, иногда там день-два, вот, выходные провожу. No, I just periodically go there. Sometimes I go there, and for example, I can stay a night in the temple, or just stay for 2 days there. Well, it's nice if you can cooperate with the senior people there. They will respect you better, they will appreciate you better, you'll have a better relationship with them. Было бы хорошо, если вы сотрудничали со старшими в храме, и таким образом вы бы развили с ними более хорошие отношения. Certainly, if you're doing your own things, your material things, then you don't want to do that in the temple. И когда, конечно, если вы делаете какие-то, занимаетесь какими-то своими материальными вещами, то вы не должны делать это в храме. Right, you're going to do some independent things, then okay, go out from the temple. Don't do it in the temple. То есть, если вы хотите заняться чем-то своим, ну хорошо, просто делайте это за пределами храма. But you're going to be in the temple, you have to cooperate with the people who are running the temple. Но если вы находитесь в храме, то вы должны сотрудничать с людьми, которые управляют храмом. Mm-hmm. Вот как раз таки в храме вообще никаких проблем, потому что там есть руководство, и там все вопросы решены. То есть у тебя есть служение, старшие знают, чем ты занят, и чем-то другим не придется заниматься. А вот именно когда ты ходишь на работу, ты живешь своей какой-то жизнью, но еще как-то связан с служением, ну, с другими, с преданными, то есть там с харинамой, там, со служением в храме. Вот как в такой ситуации быть, когда какое-то служение ты вроде бы делаешь, и тебя еще просят что-то делать, а в этот момент у тебя как бы твои материальные обязанности, ну, их все равно некому выполнять, их приходится выполнять. То есть как тогда? Просто каково это основное служение взять и его выполнять, а остальные уже как бы просьбы игнорировать. Либо просто я просто запутываюсь, потому что я не могу оставить материальные обязанности. Вот. The problem is not that I don't know what I should do in the temple. It's easy to me to understand what I should do because there is a senior devotees and there is leaders of the temple. This situation I understand, but the problem is when I'm just out or when I'm out of the temple, when I just go to work or do my own things, for example, at the same time. During that time, when I'm not in the temple, there are some services, for example, Harinama or something else that devotees ask me to do. And when I just do this, there is no one who can perform my material duties. So what I should do? I should take only one
particular service and do only this service and at the same time perform my material duties, or just I should help other devotees which are not in the temple just to do something that they want me to do. Well, you have to consider how important your material duties are. If your whole life is depending on these material duties, if your maintenance, your income for supporting yourself depends on the material duties, then of course you have to do your material duties. Конечно, вы должны здесь для себя решить, насколько ваши материальные обязанности, выполнение ваших материальных обязанностей для вас является важным. Например, если от них зависит ваше существование, ваша прибыль, ваше поддержание себя, то, конечно, вы должны ими заниматься. It's your own choice. You have that free will every time. You want to serve Krishna, you can go with the devotees and chant and do Harinam if it's convenient. If it's not convenient, then you don't go. И таким образом, каждый раз это ваш собственный выбор. То есть, если вы хотите, вы можете пойти с преданными на харинаму, да, там или на воспевание, но если вы не хотите, если для вас это неудобно, то не ходите. So it's your choice. Это ваш выбор. You have to decide what's the most important thing, what's convenient. Вы должны для себя понять, что является наиболее важным, что является удобным. Okay. So. Хотел дополнить, что просто иногда так получается, что потом на тебя преданные смотрят как на какого-то предателя, что ты вот там отказался, не пошел, еще что-то. То есть вот именно вот эта обратная связь, она больше всего и беспокоит. Что вот мы как бы вот смогли, там, а ты вот не смог. Ну вот в таком плане. And the problem is sometimes just devotees look at you like you like betrayer. For example, you can go, but you cannot. So you just betray us like this. Well, yeah, but still they have to understand you have your own life. You're not, you know, it's up to everyone. For you have free will. Some neophyte devotees may think like that. Other devotees, they understand you have other commitments. И на самом деле это уже их собственное понимание, да. Преданные неофиты могут думать так, но другие преданные не понимают, что у вас могут быть какие-то другие обязательства. Yeah, you have to put up with this kind of thing. Sometimes neophyte devotees, they have feelings in their mind. Don't worry about it. You do what you have to do. Просто вы должны смириться с этим. У многих преданных неофитов такое понимание, но вы должны просто делать то, что вам необходимо делать. Okay. Thank you, Guru Maharaj. Thank you, Your Holiness. Please accept my humble obeisances. Prabhu answered. Okay, thank you. Okay, thank all the devotees. Thank Tatyana for her translation. And thank all the devotees for their questions. And hope you all have a good week. Stay healthy. Желаю спасибо, дорогие преданные, за ваше участие, за ваши вопросы. Желаю вам хорошей недели. Берегите себя. Is there lockdown there? Are you locked down? У вас карантин? There is no any lockdown в Благовещенск, but... Во Владивостоке есть карантин, нет? Нет, на храме только на 3 недели отменили воскресные программы, а так, как бы, карантина нет. There is no any lockdown in Владивосток, only they have no Sunday programs for 3 weeks. Still no Sunday program. No. For 3 weeks. 3 weeks. So. Okay, so anyway, hope you have a good Krishna conscious weekend. Надеюсь,
Желаю вам хороших выходных в сознании Кришны. Okay, Srila Prabhupada ki jai. Jai. Go back to Vrindavan. Jai. Hare Krishna.